когда брата призвали. Поначалу, когда он еще был здесь, в Крым врагу, это менее ощущалось. Когда он уже пошел дальше, когда были первые его ранения, первые звонки, первые недозвоны, тогда это начало ощущаться более серьезно, более... Когда он выезжал, скоропостижно так вот резко он выезжает. Он не очень делился этим всем. Делиться он начал уже, когда он был в Дебальцево, когда уже были крайние моменты. Но я тогда на заводе у меня была бронь. И Гена, в принципе, очень доволен был, что бронь и что я туда не попаду. Но когда я уже понял, что у Гена там и тяжело, я попытался в военкомате написать отказ от брони, пошел, написал рапорт. Это было все очень болезненно. Папа, еще мама тогда была жива, мама устроила скандал. Гена звонил в военкомат, военком он говорил нежности, но Гена это в его репертуаре, он отстаивал всегда своих. Меня раз от одной мобилизации отбили, это была третья мобилизация, я в нее не попал. Ну а когда уже Гена после ранения приезжал, все-таки я был настойчив. Мама умерла в сентябре, Гена был в тяжелом месте. Тогда я пошел, настоял на своем, так как прежняя служба мне не позволяла настоять на своем. Опыт службы был. И я добился того, что попал. Гена кричал, Гена требовал, чтобы я остался в Назгвардии, в Крюмрагу, если, ну, так как, и говорит, если тебя призвание требует служить, то оставайся в городе. Ну, я хотел прорваться к нему до Бальцева, и была возможность прорваться. Но когда я уже был в учебном центре, я был призван 10 февраля, попал в учебный центр. Но Агина уже 17-го уже был ранен, и 18-го погиб. В марту я уже был в секторе М. Мы уже начинали работу, тогда сформировались определенные группы, разведы группы. Сформировалось подразделение, у нас ребята мы в учебке сплотились. В принципе, держался костяк этот рот, и мы так и шли одной ротой практически до конца. Мы... У нас потери минимальные были. Возможно, грамотная работа командиров, возможно, грамотная работа ребят, возможно, и то, и другое. То есть, начиная с марта месяца прошлого года, мы уже работали в секторе. Сначала мы не могли выехать с учебки, нам не выдавали транспорт наша бюрократия. Ребята вздыбились все, потому что у каждого были свои эмоции. У кого-то патриотизм, у кого-то рвение отомстить за кого-то. Ребята подняли на бунт. Вместо дежурных автобусов нам предоставили КАМАЗы, Уралы. Мы ехали, это зимой, это холодно. Но мы так, как все, как лепешечки сбились там. По 24 человека в каждом КАМАЗе с вещами. Сначала это сидели, потом это такие как комочками сбились все, И ехали. Ну, по крайней мере у нас дружно. Мы ехали, где песни пели, где кричали, где смеялись. Мы добирались двое с половиной суток. Мы в Харькове, нет, в Запорожье. Мы в Запорожье остановились. Нас приняла часть, наши ребята, те, что нас перевозили. Это Юра Пантелла это хороший парень, молодой. Он сейчас вертолетный. Пашкировке, по по-моему, служит, вертолетчиком техникам. Он нас перевозил, он договорился, нам нам дали зал, пускай он был без кровати, без ничего, мы пережили в этом зале, ночь переночевали, умудрились умыться, покупаться. Для этого, тогда это была довольно-таки большая радость. Мы на месте приготовили себе покушать. То есть это были сухпайки, кто выскочил в магазин, купил. Но это все, это все было тогда, это эмоция, это, это радость, это мы, мы весело все на энтузиазме шли. То есть это не было такой какой-то озлобленности. Да, мы приехали, сразу высказали свое мнение по поводу доставки, но все равно это энтузиазм. То есть не было никакой озлобленности, ничего. Это было весело. Энтузиазм начал пропадать в те моменты, когда мы видели несправедливость, когда мы видели, как Нацгвардия разъезжает на шикарном бронированном транспорте. А у нас был волонтерский, то благодаря нашим нашим ребятам, которые нам помогали. У нас, когда, когда мы пешком шли, могли бы просто проехать, это боль в ногах, все-таки не тот же возраст, ну уже и физподготовка была тоже немножко другая. Вот тогда энтузиазм пропадал, появлялась озлобленность, но озлобленность опять не в плохую сторону. Ну то есть вот этого патриотизма, который кричать «Слава героям!», не знаю, это бравада, мне кажется. Он начал так потихоньку у но все хотели, хотели это закончить быстро. То есть у нас не было таких, чтобы прятаться. Если надо было, все шли. Ну, вот мы дружили, это еще с Генаной. С Геннаной началось, Гена меня, так будем образно сказать, познакомил. Я по работе с Гальченко Андрей. Он помогал с транспортом, он нам выделил. Был первый это Opel Frontera. Машина. Ну, у нас машины долго не выживали по роду своей службы и условия использования. Потом это был Нива 2121. Тоже. Но Нива еще так более менее живет. Потом Андрей Еременко. Это сороковка, это Гена, бывший сослуживец. Он по нам по Volkswagen Т4. Ну, в принципе, это весь наш транспорт. У нас есть ребята, которые погибли. Это роты глубинной разведки, в основном пострадали. А так более или менее мы старались выходить целыми. Мы ребята отсекали. У нас не было той ситуации, когда мы бросали своих ребят. Даже были те моменты, когда ребята находились на противоположной стороне, мы их прикрывали огнем с дальних оружий. То есть в момент выйти, мы всегда тут совещаем, и мы никого не могли оставить. По крайней мере, и у командира, и у нас со мы своих не, не оставили никого. Вы понимаете, что когда мы находились в секторе М, это получается, у нас очень широкий диапазон был действия. И видно противника, когда руки связаны, но ты можешь что-то сделать. Вот это самая большая несправедливость. Эти минские соглашения, они идут не на пользу нам. Они идут только на пользу противнику. Когда мы познакомились, у нас были друзья из пограничной разведки. Это очень хорошие друзья, которые, когда мы попали в ситуацию, приехали вопреки своему командованию на Кагуаре, отсекали огнем. То есть за что они потом в принципе и получили. Но опять же, они нас не подвели. Они подъехали, перекрыли. Мы ребят тогда не дали в обиду. Вот. А вот эта несправедливость, когда мы можем отработать, мы можем их уничтожить, но мы только делаем, что наблюдаем, вот это самая большая несправедливость. От Гранитного до Широкина, вот это мы, в принципе, работали в этом, за этой зоне. Это село Чермалык, это, ну, в принципе, там не только, там и степь есть, но в основном это Широкина, это Грозный, это у нас был опорный пункт Грозный. До этого момента ну, допустим до весны сепаратисты регулярно его пытались обстрелять в окраине Чермалыка это зона где жилые люди но опять же жилые, живые люди там местные но они днем допустим хорошие вечером они плохие ну вот так вот человек меняется И там живут это этническое население греки которые нейтралитет но мое мнение, нейтралитет это самое страшное что в человеке может быть он должен быть либо хороший, либо плохой. Но не поддерживать сепаратистов. Они, они переправляли еду, они на лодках переправлялись туда с наркотиком. Ну, боекомплект я не знаю, не видел, на ребята да, говорили, что были, переправляли. Но в основном это наркотики и еда. Вот, когда раненых своих они перевозят, а потом прячут своих раненых тоже. Когда наших ребят они крадут перевозе через реку. У нас была граница между нами и сепаратистами, это река Чермалык. Это примерно метров 300-400 водной преграды. То есть зимой, когда лед застыл, было с 21-й бригады ребят украли, на ту сторону перетащили. Ну, вот это нейтралитет этого Чермалыка, это, наверное, тоже одна из тех моментов, когда пропадает энтузиазм, потому что видно, что люди есть, но и они они почему-то не сидят в тюрьмах, они не отказаны. Кто-то борется за жену, за ребенка, кто-то мстит за своего родного, кто-то за какие-то высокие идеи. То есть тут понятие у каждого разное. Вот когда я попадался, со мной проводили беседу, вот одного человека очень возмутило, почему я не разговариваю на украинском языке. Я говорю, а почему я должен конкретно? Да, я могу разговаривать на украинском языке, Могу на английском, пускай со словарем могу на польском, но это не есть критерий. У каждого человека своя Украина внутри. То есть у каждого человека есть маленький кусочек такой вот, свои особенности. Это жена, это ребенок, это боль за брата вот в частности. Потому что мой брат, я считаю, достоин был того момента, что жить. Он, он очень светлый человек, и мне эта боль, наверное, до конца дней будет держаться внутри. Я не есть тот, тот, человек, который на каждом повороте будет кричать «Слава героям, героям слава!». Я не считаю, что путь, вот, это выносить, показывать это на себя вперед, это неисправно. Я говорил, может, я повторюсь, но вот я, у каждого человека есть свое понятие патриотизма. Один, извините за выражение, будет трезуб на трусы оденет и будет кричать, что я патриот. Другой будет махать флагом, но потом этот флаг сложит кулечек и пойдет спокойно в себе. А третий пойдет, жесть отдаст эту. Но он не будет ни с тризумом бегать, ни слова. Есть ребята, которые бьют специально себе на коже татуировку трезуба, которые понимают, что попадая в плен с этой татуировкой, они в очень плохом состоянии будут. Так как разведчики делают себе, ну уже стараются делать какую-то отметку, что он разведка, но в плен они не сдаются. Вот тоже есть такое понятие. Вот патриотизм это очень расплывчатое мнение. Потому что много ребят, которые попали в плен. Вот, Осавченко, вы слышите часто? А вы слышали то, что ребята с 93-й бригады, нет, извините, 51-й бригады попали в плен и были в плену. Это даже по новостям не было. По крайней мере, это не те ребята, которые бросили все оружие и ушли домой. Они вернулись с плена, они продолжили службу. То есть они даже отказывались от психолога, потому что с психологами они не общались. Не каждый позволит залезть себе в голову. У каждого будет такая маленькая, я ее называю, шкатулочка в голове, в которой кроются самые сакральные мысли. То есть он не подпустит к этому. Это боль, это страх, это гнев. Это маленький ящик Пандоры, который открывать не всегда хочется. То есть он открывается, он активизируется в определенных ситуациях, в определенных моментах, когда это очень надо. Но каждый считает, что лучше пускай он будет закрыт. У меня очень много ребят с кривого рога, которые здесь остались, которые пытаются сейчас пройти реабилитацию, вернуться назад. В принципе, в принципе я так сам хочу. Сейчас немножко меня соберут и дальше буду продолжать. Возможно, здесь, возможно, там, в принципе, где буду надо. Очень много ребят наших остались там служить, продолжили по контракту. У меня только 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 хорошее мнение о этих ребятах и это наверное те люди которые должны знать все я считаю есть один случай который очень является большим показателем я мы стояли туда, под городом павлополем это населенный пункт работала группа альфа мы их прикрывали и на нас тогда, ну, мы стояли где-то на протяжении 200-300 метров Сепаратисты положили около 75 мин, 120-х. Какие мины не разорвались, какие разорвались. Но ну, суть не в том, земля просто дрожала от этого всего. И вот паренек наш, Криворужский, он, ну не Криворужский, он Лазоватка, Криворусский, район, Сережа. Он закрыл, лег, прикрыл парня, которому истинно было на дембель. А когда его начали спрашивать, он, ну, мотивация твоя чем? Он ну, так, скажем, я что, мне еще служить, а ему домой уже надо. Вот. И мы сейчас мы общаемся, мы это, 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 больше, мне кажется, чем родственники. Когда ты идешь, ты знаешь, что твоя спина закрыта. Но это, это здесь этого нет. Когда приходишь оттуда, ты видишь, что здесь каждый за себя, каждый закрывается в своей маленькой комнатке. Если бы мы объединенно были все, я думаю, никакая зараза бы к нам не пристала. Смотрите, сейчас мы позволяем себя разбросать по разным ячейкам, по разным сторонам. Один приверженец того, другой приверженец этого. Нам надо объединиться против внешнего врага в первую очередь, для того, чтобы потом мы могли что-то сделать с внутренними своими проблемами. Пускай внутреннее я не называю врагом, потому что в любом случае это просто проблема. Враг нас там, там, где убивают ребята. То есть просто объединиться для того, чтобы... Вот смотрите, есть сейчас фраза, я вот недавно слышал, такую, что люди устали от войны. Как можно устать от войны, когда гибнут там ребята? Это, это первоочередная, это должно быть у всех заложено с кровью. Нельзя устать. Нельзя устать до того момента, пока граница не будет установлена. И последние ребята не вернутся.